Это организация искренность. Искренность это организация, которая курировалась непосредственно и помогалась господином Матвинковым. Это при комбинате Лича такая общественная организация, которая участвовала в массовых там, мероприятиях, какие-то там вопросы нужно поднимать, лоббировать. И на комитете Верховной Рады Андрей лично сказал Матвинкову, когда начал что-то там юлить, говорит, Андрей Сергей, просто ответь, зачем искренность? Участвовал в нападении УВД. Очень много вопросов. Знаете, мне было очень неприятно, когда я узнал, что на совещании в Кабмине один из чиновников в устной форме в начале января сказал о том, что не должны по программе Х-17 Донецкой области действовать медикаменты. Не должны а, препараты для онкобольных, для детей больных а, лейкозами, для туберкулеза, сахар, ну, которые идут по программе очень много, не должны получать, потому что они живут на оккупированной территории. Я приехал на комитет Верховной Рады по здравоохранению, сказал о проблемах, которые существуют в здравоохранении и сказал, что мы не имеем права, а в чем виноват дедушка, бабушка, маленький ребенок, который не может получить медицинскую помощь который не может получить медицинские лекарства. Это тоже граждане Украины. Да, они живут на территории, которую захватили бандиты. Но если мы в какой-то степени сегодня утратили территорию, а мы ее обязательно вернем, то мы ни в коем случае не должны утратить а, жителей, которые живут на куперной территории. А если он не голосовал на референдуме? А если у него больные родители? А ребенок полтора года как может уехать ну, а, с города Донецка или куперной территории? И я очень жестко и резко на этом комитете что мы не имеем морального права отказать в этих а, вопросах. И буквально через день а, у нас довольно министр здравоохранения все ловит на ходу, он понимает, что это наши люди, и эти лекарства, они обратно по программе, это было устно, они так шли, они пошли на территорию а, оккупированную для больных жителей Украины. Я поднял вопрос о том, что низкий поклон ректору Донецкого мединститута, низкий поклон тем людям, главным врачам, работникам департамента здравоохранения области, которые переехали с Донецка, которые переехали на территорию а, неподконтрольной ДНР ЛНР, и оттуда методически ведут организацию здравоохранения, департамента здравоохранения всей области. А, сегодня а, Институт травматологии находится в Красном Лимане, это на больнице железной дороги. А сам Донецкий мединститут базируется в Краматорской государственной академии. И на сегодня я и в Киеве настаиваю, и в Донецке об этом говорю, что те врачи, которые работают на оккупированной территории, руководство больниц, которое приняло решение и выехало с оккупированной территории, и сегодня многие областные больницы зарегистрировались, получили штатное расписание, должны получать заработную плату. Преподаватели, которые преподают на территории э, проукраинской, должны получать заработную плату. Они жители Украины. Там живут жители Украины, которые должны оказывать помощь. И знаете, вот опять же мы поднимаем вопросы, и будем в информационное поле выходить. Есть доктор ДОКТМО, есть институт, есть отделение кардиологии. Ну, наверное, все мы знаем. Это там, где делать стентирование, там, где есть критические э, э, ситуации, с, когда есть инфаркт миокарда, когда человека спасают, когда есть тромбоз, когда человека спасают, если в первые сутки делать операцию. Знаете, к нашему общему удивлению мы опять получили с, так, с Киева какие-то непонятные указания устные о том, что может быть, может быть. Поставляются стенды, поставляется инструментарий, оборудование лекарства, опять же, по программе для людей, которые поступают в экстренном состоянии в это отделение. Но почему-то в Киеве один из ведущих кардиохирургов решил, что 80% вы оставьте здесь, а 20% отдавайте туда, на Донецк, в МО. Ребята, там живут и там получают лечение на сегодня граждане Украины. Если вы не хотите поставлять то лекарства, не хотите оказывать помощь, медицинского, хотя бы на минимальном уровне, тогда откажитесь не только от территории, то территории а скажите, что это люди не граждане Украины, а люди ДНР и ЛНР. Поэтому на сегодня опять информационно мы поднимаем этот вопрос и говорим о том, что те люди, которые нуждаются в медицинской помощи, которые на сегодня обращаются в больницы, а тем более, когда состояние критическое, когда человек поступает с инфарктом, миокардом или с тромбозом, они должны получать все то, что они получали рядом. Это наши люди. И террористы с инфарктами кардио, с кардиальными системами в больницу не попадают. Онко-больные, я думаю, что тоже террористы не будут попадать, или больные дети гемофилия. Вы согласны? Чем ребенок виноват в том, что он не может получить с Россией, эти программы не работают. Хотя мне говорят, какие-то лекарства завозят. Ну, гуманитарный, может, там аспирин, анальгин и валерьянку или валидол завозят. Но если наступают критические моменты, это онкобольные, это больные туберкулезом, это ВИЧ-инфицированные, это те наши граждане Украины, которые находятся там. И я думаю, что все те, которые касаются стендов, которые касаются оборудования, которые медикаментозно для кардиоотделения ДОКТМО, они должны получать, и мое мнение, кто бы что ни говорил, в Киеве просто не понимают, что сегодня происходит на оккупированной территории.